Бескрайние поля, чистый прозрачный воздух, закаты и восходы — это все Тарханы. Здесь впервые детскому взору Лермонтова открылось тихое очарование холмистых степей, проселочных дорог и светлых березовых перелесков. Тарханы, да, это страна детства Лермонтова. Тарханы — это место, где начал формироваться характер Лермонтова, складывалось его мировоззрение. Все, что видел Лермонтов в Тарханах, все, что окружало его, потом переосмысленное, нашло отражение в его творчестве. Дед Лермонтова Михаил Васильевич учился у знаменитого агронома и садоустроителя Болотова, поэтому построена усадьба по всем правилам архитектуры и благоустройства того времени. Тарханская усадьба в основном сформировалась уже окончательно к 1820-30 году. Центральная усадьба с парком центральным расположена на мысу, который окаймляют 3 пруда. Это верхний Барский пруд, средний пруд, и вот мы видим сейчас часть нижнего пруда. Получается, такой своеобразный полуостров. Именно этот дом и запомнился Михаилу Юрьевичу Лермонтову. О нем он писал: «Барский дом был похож на все барские дома, деревянный, с мезонином, выкрашенный желтой краской». В своей поэме «Сашка», которую закончил здесь, в Тарханах, в 1836 году, Михаил Юрьевич Лермонтов дает буквальное описание. Вдоль стен колонны висели рядами, прозрачной решеткой окружен, как клетка между них висел балкон, и над дверьми стеклянными в порядке виднелись и гардины прозрачной складки. Люди XIX века – люди верующие. Вера объединяла. В Барском доме выделена отдельная молельная комната. Здесь перед образами склоняли свои колена как хозяева дома, как сам маленький Лермонтов, так и дворовые крестьяне, которые обслуживали Барский дом. Рядом с образной располагалась комната для прислуги. По словам старожил, девушки ласково встречали маленького Лермонтова, пели ему песни, рассказывали сказки про волжских разбойников и донских казаков. Вход в эту комнату был отдельный, да и обстановка существенно отличалась. Именно в этой комнате Барского дома можно увидеть предметы из бересты, которыми пользовались в конце XVIII-XIX веков. Часть избы возле казенки с палатик называлась задним углом. Пословица гласит: «Сами в углу живут, а печи палати в наем сдают». Это было семейное пространство. Здесь, как правило, стоял сундук, на очапе была подвешена люлька. Очап – шест, как правило, березовый. Он символизировал путь, по которому новорожденный приходил в этот мир, поэтому с ним связано множество народных поверий. И в целом считали, что сколько на очапе сучьев, столько в семье и будет детей. Название Тарханы селу дано по промыслу крестьян, здесь же проживающих. Зарабатывая на оброк, они корабейничали, перепродавали приобретенные на торгах и ярмарках. В словаре Даля Тархан в Тамбовской, Пензенской и Саратовской губерниях – это скупщик по деревням холста, льна и пеньки, шкур и прочего добра. При Елизавете Алексеевне в Тарханах стояло несколько ветряных мельниц, которые в 60-е годы XX века были разрушены. По воспоминанию старожил нашего села и по их рисункам была восстановлена вот эта мельница, которую сейчас можете видеть. Эта мельница могла кормить усадьбу, обслуживать село, и когда оставалось время, пускали слух, и люди приезжали с соседних деревень. Владела Елизавета Алексеевна имением полвека, была энергичной и предприимчивой хозяйкой. Пшеницу выращивала да так, что потом продавать зерно по самой высокой цене. Расцвет строительства усадеб начался при Екатерине II с изданием указа о вольности дворянства. Они возвели усадебную организацию в ранг высокого искусства, обобщающего достижения архитектуры, скульптуры, садово-паркового искусства и сельскохозяйственной науки.
Были определенные церемонии чаепития. Если вы пришли в гости, то больше 3 чашек чаю выпивать считалось верхом неприличия. За чай платили 100% пошлину, потому что не в каждом доме был этот напиток. А если был, то каждая хозяйка не упускала случая блеснуть наличием такого изысканного блюда. Чай хранили под замком, хранили в стеклянной посуде. Очень долго вообще привыкали к тому, как его правильно пить. Вот именно в Пензенской губернии у нас здесь произошел такой случай. Одна из хозяек решила блеснуть наличием изысканного блюда, и когда собрались гости, появилась на пороге чайной комнаты с большим блюдом. Горкой были рассыпаны черные крупинки по нему. Последовал такой текст: «Ну, спасу больше нету. 6 раз промывала, а вода все равно черная». И вот этими черными крупинками она кормила гостей, а те не понимали, за что все-таки плачены такие деньги. Китайцы, поняв и осознав любовь русских к чаю, начнут впоследствии менять его на наши знаменитые меха. В конце XVIII века еще Павел I ввел запрет на торговлю с некоторыми европейскими странами, в том числе с Англией, которая оккупировала Мальту. А в Россию Англия поставляла мебель из красного дерева. Запрет был временный, но он дал России нашу мебель из карельской березы. Моду на мебель из карельской березы ввел князь Мещерский. У него была целая фабрика по производству мебели. Был, безусловно, еще тополь и ясень, но наибольшую популярность приобретает именно береза. И ее особый вид – это карельская береза. Она очень ценилась. Это был один из самых таких выносливых материалов. Плюс ко всему, ее ствол обладал очень таким красивым мраморовидным рисунком. И мебель, которая изготавливалась из карельской березы, это мебель действительно аристократическая. И мебель эту мы видим в дворцах Москвы, Санкт-Петербурга. Безусловно, потом она перекочевывает и в провинцию. Мебель из карельской березы и березовый очаг представлены в тарханах на контрасте как 2 полюса, 2 мира, 2 уклада. В тарханах эти 2 стиля жизни гармонично соединены. Троюродный брат Лермонтова, Аким Шангирей, отмечал, что Лермонтов был очень счастлив одарен способностями к искусству. К одной из таких способностей и грани таланта относится его умение рисовать. Следует отметить, что профессионально Лермонтов живописью не занимается и графикой, но за свою короткую жизнь, всего 26 лет, он создал 450 рисунков, 51 работу акварелью и написал 13 больших работ маслом. «Читая белеющих берез» — это образ Родины для Лермонтова, образ Тархан, образ всего родного и близкого, что связывает его с этим местом. Да, Тархан — это не та мать, которая его родила, но это та мать, которая взрастила и залелеяла. Образ Родины – это Тарханы. Первый образ. Потом уже Россия. А малая Родина – это Тарханы. Это и маленькая речушка Марарайка, это и желтеющая Нива, и слива малиновая, и ландыш серебристый, и чета белеющих берез на холме. Это Тарханы. Во временной коллекции фарфора Барского дома встречаются изделия разных эпох, стран и заводов. Примечательно, что в коллекции Тархан нашлось немало предметов синего фарфора, который неплохо гармонирует с цветом нашей лермонтовской коллекции. Если говорить о цветовой гамме, которая использовалась в проекте именно для Тархан, то это 3 цвета – белый, синий и один из оттенков золотого. Это именно береста. А если мы будем говорить о символике цвета, то она очень созвучна характеру и творчеству Лермонтова. Белый цвет, да, это символ чистоты, символ духовности. Если мы будем говорить о синем цвете, это символ преданности, философичности. И золотой цвет – это символ избранных. Так или иначе, все это можно применить к Лермонтову. Мы старались выбрать те цитаты, те афоризмы или мысли Лермонтова, которые отразили бы широту его взглядов и умозаключения. Философичность Лермонтова, функциональность усадьбы и природная красота имения соединились именно в Тарханах.